Всем большой привет, дорогие мои зрители! Сегодня мы с вами приготовим очень вкусный, простой и быстрый пирог с ягодами. Это могут быть замороженные или свежие ягоды. Также для теста нам с вами не понадобятся никакие молочные продукты. Здесь у меня 3 яйца, и я добавляю щепотку соли. Тесто у нас с вами будет классическое, бисквитное, поэтому начинаем взбивать яйца и постепенно добавляем 120 граммов сахара. Очень важно хорошо взбить яйца с сахаром до пышной устойчивой массы. Это залог пышного и воздушного бисквита. Сахар добавили, и также для аромата я добавляю 5 граммов ванильного сахара. Не ванилина, а именно ванильного сахара. Будьте внимательны, чтобы не испортить себе выпечку. Посмотрите, какая получилась пышная, светлая, очень объемная масса. Я взбивала своим миксером 7 минут. Не пренебрегайте этим моментом и обратите внимание, как тесто стекает сейчас с венчика. И оно вот держится, не расплывается сразу. Видимым должен оставаться след буквально 1 секунду, потом уже он может расплываться. У меня еще лучше держится. Здесь у меня 120 граммов муки, и для того, чтобы перестраховаться, я добавила половину чайной ложки разрыхлителя. Зачастую я разрыхлитель совсем не добавляю, так как стараюсь очень хорошо взбить яйца с сахаром. Но для вас, чтобы вы имели в виду, сегодня добавила. Просеиваю муку с разрыхлителем через сито. Так она будет еще воздушней, и нам будет проще ее вмешать к яйцам с сахаром. Добавили 1/3 и аккуратно перемешиваем. Я делаю вот такие потряхивающие движения лопаткой, чтобы мука проще у нас вмешивалась. Долго перемешивать бисквитное тесто не нужно, главное, чтобы у вас не оставалось комочков сухой непромешанной муки, и все. Также бисквитное тесто нужно сразу выпекать, потому что вот эти все пузырьки, они сразу должны у нас идти в духовку, чтобы стабилизироваться, а если оставить такое тесто стоять, то, конечно, оно будет уже не таким пышным. Поэтому заранее прогреваем духовку до температуры 180 градусов, и также я подготовила форму диаметром 21 сантиметр, вы можете взять 22 или 20 и выстилаю ее пергаментом, дно и стенки. Чтобы пергамент хорошо держался на стенках и не сползал, я их смазываю растительным маслом тонким слоем. Здесь у меня 200 граммов замороженных ягод, можно взять свежие. Я добавила половину чайной ложки муки. Также, смотрите, если у вас ягоды крупнее, то дайте им разморозиться, и чтобы с них стекла лишняя жидкость. У меня ягоды мелкие, поэтому я не переживаю, тесто хорошо пропечется. Также, если у вас крупные ягоды, то вы можете уменьшить температуру до 170 градусов и выпекать чуть дольше. Я буду выпекать при температуре 180 градусов, где-то 40-50 минут. Перекладываем тесто в форму. Посмотрите, какое оно роскошное, чем-то похоже на крем с ягодами. Очень красивое. Чтобы тесто равномерно распределилось, можно ударить несколько раз формой об стол и также повращать. Выпекаем при температуре 180 градусов 40-45 минут. Посмотрите, какой у нас с вами получился красивейший пирог, какие красивые разводы благодаря ягодному соку. Смотрите, я его выпекала при температуре 180 градусов 40 минут, потом я открыла духовку и буквально вот так вот дотронулась рукой, и вы почувствуете, что он еще сырой, вот оно прям чувствуется, тесто, то есть не тесто, это верхняя корочка, слегка вот проваливается и ощущается, что там еще жидкое тесто. Я накрыла сверху фольгой, уменьшила температуру до 170 градусов и оставила еще где-то на 15-18 минут. Потом снова приоткрыла фольгу, потрогала, и когда вы почувствуете, что у вас бисквит пружинит, он хорошо держит форму, что там нет сырого теста, то в принципе для уверенности вы еще можете проверить деревянной шпажкой, чтобы не было сырого теста, и тогда уже доставать его из духовки. Так как ягоды замороженные, они отдают холод, поэтому время выпечки может отличаться. Я хочу сделать сверху заливку. Здесь у меня 200 граммов жирной сметаны. Вместо сметаны вы можете взять, допустим, крем-сыр, маскарпоне, все что угодно, но самое доступное это, конечно, сметана. Я добавила 5 граммов ванильного сахара. Если хотите добавить сладости, можно добавить сгущенное молоко или сахарную пудру. Выкладываю на горячий пирог, но он после духовки постоял у меня где-то 7 минут, пока мы здесь все снимали, то есть он еще очень-очень теплый.
С формы его тоже не достаю. Сверху я его смазала сметаной и теперь оставлю, чтобы он пропитался прямо в форме где-то на 30 минут. Можно и на дольше оставить. Больше 30-40 минут мы уже не стали ждать, но хотя можно оставить его еще дольше, чтобы он лучше пропитался. И снимаем пергамент сначала. Пирог очень сочный. Вот прям чувствуется, что это время было нужно ему, чтобы набрать влажности со сметанного крема. Снимаю пергамент аккуратно и уже я выложила на блюдо. Слышите, как он звучит? Ой, обожаю бисквиты за этот прекрасный звук лопающихся пузырьков теста. Сверху вы можете украсить замороженными ягодами. Можно вообще не украшать. У меня это лохына. Самый долгожданный момент, боже, он просто такой, чувствуется, что очень мягкий. Для красивого среза вы можете протирать нож после каждого разреза. Посмотрите, это же просто наслаждение ягодно-сметанное, бисквитное, но это действительно как такой вот тортик. С этой стороны вам тоже покажу. Как он пахнет вкусно. Посмотрите. Просто тающий во рту. Какой вот здесь. Внутри тоже обратите внимание. Просто не налюбуюсь. Посмотрите на этот пирожочек. Просто тортик. Очень вкусно. Из самых простых ингредиентов у вас получится не пирог, а настоящее пирожное. Оно нежное, пропитанное, кислинку дает ягоды, и также они дают сочность и невероятно кисло-сладкий вкус, который идеально сочетается с бисквитом и кремом из сметаны. Обязательно сделайте это легко, просто и божественно вкусно. До новых вкусных рецептов!